вот они дорогие ну короче дохера где товар берешь покупаю ребят товар покупаю у меня расклеены по городу объявления скупка старых вещей люди звонят Так, а я смотрю канал знакомый. Саша, здравствуйте, как вы? Это ты кому, братан, что-то я не могу понять. Какой канал? За 400 отдам. Только зашел привет ты кто, барыга, блядь? Умри, блядь, нечисть. Фигурки с деревянными медведями, что-то стоит. Фигурки с деревянными медведями, не совсем понимаю, что. У меня есть одна крымская открыточка, которая оценивается 1700 долларов. Может быть? У меня есть марки СССР, которые были в ходу. Тема птицы, сколько такие марки будут стоить? Серик, смотри, по маркам. Я не сильный спец в марках, но есть такая одна. Если марки с 60 -го по 90-е года, ну то есть пока не по развал Советского Союза, это копейки вообще. 250 гривен. Барахолка, свалка США. Блин, прик... я не знал, что это канал, зайду, гляну. Так, так, так. Древние монеты Украины не сейчас нет. Я с Казахстана слушай русский прекратите дурь нести. Да это бесполезно, Азамат. У них это в крови. Нести дурь это у них в крови. Так, пол второго. Ну что, заканчивать? Да, я понял, Азамат, я понял, кому ты. Если вдруг я уеду, она вернется с этими марками, ой, открытками, 800 гривен максимум даже. Естественно, дашь ей. Это золотые, золотое правило. Сейчас это одна цена, потом другая. Я принципиально точно так же. Так, описываю. я тоже русский, но я люблю Украину. Угадай, сколько у меня подписчиков. Понятия не имею. Как ты думаешь, есть ли сейчас русские, которые не несут бред без негатива? Есть, конечно, много. Я со многими общаюсь. Очень много адекватных русских, с которыми я отношусь вообще офигенно. Так, перестаньте спать в комментах. Так, мы все люди. Так, ребятки, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Блин, я вот это думаю за эфир, наверное, минимум 1050 будет просмотров, блин, лайков 226. Но это... Так, Димон, ты когда говоришь говноеды, я срать сразу хочу. Это отлично. Это отлично. Полезно для здоровья. Так, у нас в Казахстане нормальные русские. Только сейчас монет нету, а были. Так, если она вернется, посмотри, чтобы открытки были оригинальные. Я посмотрел оригинальные открытки. Есть 5 монет 890 царской России, 5 рублей. Что по цене у вас? сохранный идеал. Блин, да я же не, я не, я не настолько... Ну, марки, монеты... Блин, это э, такие вещи, которые я не настолько погружен, что ты мне пишешь там, там год. Только фальшака шо, и что... сколько что. Да, вопрос даже не в этом. Там новоделы в ага. Я просто там просто год и номинал мне не, вообще ни о чем не говорит. Так, Ташкент. Что продаешь? Так, Саша, помогите Димону открыть аккаунт на eBay. <соединяющие> Мария, у нас не мороз, сырость большая. Мороза сегодня нету Мороза на нет, у нас сыра. Так, Был вы откуда? Облак, Я с Киева. Товар просили показать. Вот, всякие подсвечники, вазы, фруктовницы, конфетницы, марки, мельхиор, часы, иконы. Всякие статуэтки, ножики, светильники, вазы, бокалы, рюмки, сервизы, картины. в общем, картины. Дофига всего.